Tango, berce mon cœur jusqu'au jour. Pour la douceur de l'amour. Les bras sont ma prison d'où j'entrevois. Bonjour. Merci beaucoup d'être venus si nombreux. C'est toujours un rendez-vous, comme vous savez, pour nous, annuel, auquel nous tenons beaucoup, pour plusieurs raisons. D'abord parce qu'on aime venir en Russie, qu'on sent que notre attachement culturel, tant en France pour le cinéma et la culture russe qu'ici pour le cinéma et la culture française sont extrêmement importants, et puis pour des raisons de marché, puisque la Russie est un marché très important pour le cinéma russe. Здравствуйте, большое спасибо за то, что вы пришли в таком большом количестве на сегодняшнюю встречу. Для нас огромное удовольствие каждый раз возвращаться в Россию для проведения нашего ежегодного мероприятия, фестиваля «Французское кино сегодня». И мы возвращаемся сюда с большим удовольствием в силу разных причин, прежде всего, конечно, культурных, потому что каждая встреча подчеркивает привязанность российского зрителя, российской публики к французской культуре, к французскому кино, и, конечно, в силу рыночных причин, потому что очень много фильмов закупается Россией во Франции. Mais avant de rentrer dans le détail de notre festival et dans le détail aussi et le bilan de nos années de présence de cinéma français ici, je donne la parole à Hugues de Chavagnac, conseiller de coopération culturelle et scientifique de l'ambassade de France, qui est notre partenaire indéfectible depuis toujours, et que je remercie encore cette année d'être à nos côtés, malgré parfois les difficultés financières que nous traversons tous. Но прежде чем перейти к информации более подробной о проведении нашего фестиваля, а также состоянии французского кино во Франции и в России, я хотела бы прежде всего передать слово нашему неизменному стороннику, поддерживающему нас, это посольство Франции в России, и советнику по культуре господину Югу де Шавагняку. Еще раз я хотела бы приветствовать здесь его присутствие. Merci beaucoup. Donc, normalement, c'était l'ambassadeur de France qui devait venir aujourd'hui. Il a dû partir plus tôt que prévu car il y a des rencontres entre les premiers ministres russes et français. Donc, c'est moi qui ai le redoutable honneur de le représenter aujourd'hui. Mais je voudrais d'abord dire que l'ambassade de France est très très convaincue de l'importance de continuer à montrer, à rendre le cinéma français visible dans toute la Russie, et donc que par rapport à ce que disait Régine Alchandou à l'instant, le soutien de l'ambassade est tout acquis pour la manifestation qu'organise Unifrance remarquablement chaque année. Сегодня на этом мероприятии должен был присутствовать посол Франции, но он вынужден был уехать раньше на другое мероприятие, посвященное подготовке встречи между премьер-министрами Франции и России.
поэтому я присутствую с вами. И прежде всего я хотела бы сказать, что посольство Франции глубоко убеждено в жизненной необходимости проведения таких мероприятий, поэтому его поддержка, безусловно, обеспечена фестивалю «Французское кино сегодня» с самого начала. Очень важно поддерживать присутствие французской культуры на всей территории России. Alors Unifrance, que vous ne connaissez presque, peut-être pas tous, est un organisme qui a pour vocation spécifique d'accompagner les distributeurs russes dans leurs achats de films français et en particulier de les mettre en relation avec les professionnels français, de les aider, de les conseiller pour faciliter leur prise de décision. Может быть, вы не знаете, что одной из задач такой организации, которая является Unifrance-Film, является сопровождение российских дистрибуторов в их закупках французского кино. Помощь, которая осуществляется им в выборе. Et les distributeurs qui ont un rôle très important, dont évidemment le grand public n'est pas forcément conscient, mais nous en sommes bien conscients, ce sont grâce à eux, des distributeurs russes, qu'on doit la circulation des œuvres, des films français dans toutes les salles de cinéma du pays. Et c'est grâce à eux aussi, et nous leur en sommes vraiment très reconnaissants, que des nouvelles générations d'artistes, à la fois des réalisateurs, des acteurs aussi, se font connaître hors de France, pour l'Hexagone. C'est pourquoi je tiens à saluer leur engagement, leur passion et leur conviction. Роль дистрибутора не совсем очевидна для широкой публики, но именно благодаря этим людям французские произведения имеют возможность циркулировать за пределами Франции, за пределами национальной территории французского шестиугольника. Именно благодаря им новое поколение французских деятелей культуры, будь то режиссеры, сценаристы, актеры, имеют возможность выходить на новую российскую публику. Я хотела бы поприветствовать их мужество, их смелость, их решительность, их упорство. Alors le festival du cinéma français d'aujourd'hui, qui est donc celui que nous présentons aujourd'hui, est un festival qui a pour vocation spécifique d'aider au lancement de films qui ont été achetés précisément par des distributeurs russes et qui s'inscrit en fonction du calendrier de sortie de ces films. Et en fonction du calendrier de sortie de ces films, la présence d'une prestigieuse délégation d'artistes qui est réunie et accompagnée par Unifrance en Russie assure un éclat et une activité particulièrement forte à cette manifestation qui permet en outre des rencontres inoubliables avec cette délégation de réalisateurs, acteurs et d'autres intervenants. И таким образом фестиваль «Французское кино сегодня» имеет целью помогать в продвижении фильмов, которые закуплены российскими дистрибуторами, учитывая график их выхода и присутствие блестящей делегации французских артистов, которые собирает с такой любовью и приглашает Unifrance, придает фестивалю особый блеск, делает его невероятно привлекательным для публики. И поэтому дает возможность для журналистов и для публики осуществить какие-то очень памятные встречи, которые надолго остаются у них. La diversité des films présentés est significative de la richesse de la production française, mais aussi de l'éventail très large du goût des spectateurs russes. Et le public russe a ceci d'admirable qu'il est prêt à s'ouvrir à des films très exigeants aussi bien qu'à des comédies. Разнообразие представленных фильмов говорит о богатстве, разнообразии французской кинематографической продукции, а также о большом и широком диапазоне вкусов российской публики, которая готова смотреть даже очень требовательные, очень сложные картины. Cette année, le festival ira à Moscou, mais aussi à Ekaterinbourg, à la rencontre des publics du cinéma 35 mm à Moscou et du cinéma Salute à Ekaterinbourg. В этом году фестиваль отправится на встречу с публикой в Москве и в Екатеринбурге. Мероприятия состоятся в кинотеатре 35 мм в Москве и в Салюте в Екатеринбурге. Et à Ekaterinbourg, le festival est soutenu également par l'Alliance française d'Ekaterinbourg, qui fêtera à ce moment-là ses 10 années d'existence et qui est donc notre relais sur place. Фестиваль «Французское кино сегодня» в Екатеринбурге пройдет при поддержке ассоциации Alliance Française Екатеринбурга, которая в этом году отмечает свое десятилетие. Mais je ne voudrais surtout pas oublier de remercier également
ceux qui appuient la réalisation de ce festival, notamment les fondations Yeltsin et la fondation Yeltsin et la fondation NC, ainsi que les automobiles Peugeot, et leur aide est extrêmement précieuse pour réaliser cette manifestation. Но обязательно нужно упомянуть о тех, кто играет очень важную роль в подготовке нашего фестиваля. Это фонд Ельцина, фонд Хеннесси и автомобильная фирма Peugeot. Их помощь, их спонсорство очень важно для фестиваля. Et enfin, mes hommages vont à mademoiselle Mélanie Laurent, qui nous fait l'honneur de sa présence aujourd'hui avec son premier film en tant que réalisatrice, Les Adoptés, et qui est une nouvelle preuve d'un talent que l'on savait déjà immense. И, наконец, я хотела бы с особой благодарностью и уважением поприветствовать госпожу Мелани Лоран, которая оказала нам честь и присутствует при мероприятии, посвященном представлению этого фестиваля, и которая предстанет перед нами в своей новой ипостаси как режиссер, тогда как мы прекрасно знаем ее как актрису с огромным талантом. Je vous remercie pour votre attention. Благодарю вас за внимание. Merci beaucoup, Hugues. Et je donne maintenant la parole à Joël Lambert, qui représente la fondation NC, comme vient de le dire Hugues, un fidèle partenaire aussi, et précieux. Большое спасибо, господин советник по культуре. И теперь я передаю слово Жоэлю Ламберу, который, как сказал господин советник, представляет Хеннесси, наш верный, неизменный партнер в проведении фестиваля. Добрый день. Это, конечно, огромная честь для Хеннесси быть партнером этого фестиваля. Это замечательный фестиваль. И уже много лет, и из года в год он сумеет показывать, насколько многогранный, особый, актуальный французский кино в Москве и в регионах. Мы очень рады поддержать современное французское кино. Также очень интересный проект в рамках этого фестиваля — это «Ночь короткометражных фильмов». И мы попробуем с партнерами фестиваля 35 метров в Москве, Салют, в Екатеринбурге создать особые французские атмосферы и подготовить много сюрпризов для зрителей, чтобы будет особенно приятно посещать снова этот фестиваль. Я думаю, что о качестве этого фестиваля все уже было сказано, и публика уже об этом знает и повторяет лишний раз. Я думаю, что все знают об этом. И просто хочу желать, что этот фестиваль будет так же блестящий, как предыдущие годы, и еще лучше. Merci beaucoup. Je donne la parole maintenant à Nadieja Kodova. Pardon si j'abîme le nom, j'ai pas un accent russe digne de celui de Joël, ou des deux Joël d'ailleurs, qui dirige le 35 mm qui nous accueille. А теперь я хочу передать слово Надежде Котовой. Извините за то, что я не очень правильно, может быть, произношу ее фамилию. У меня нет такого великолепного русского акцента, который выработали у себя два наших Жоэля. Надежда Котова руководит кинотеатром 35 мм. Добрый день. Нам очень приятно уже второй раз принимать у себя на стенах кинотеатра 35 мм фестиваль французского кино сегодня. Для нас это настоящий праздник. Мне очень приятно, что коллеги из Екатеринбурга присоединяются в этом году. И единственное, что могу сказать, что это один из самых ярких фестивальных проектов, который проходит в кинотеатре 35 мм. Очень много гостей в этом году, все гости прекрасны. Я уверена, что публика будет долго удерживать на Q&A наших прекрасных гостей. И мы уверены, опять же, что аншлаги нас не покинут. В прошлом году фестиваль просто превзошел все наши ожидания. У нас был очень тяжелый человек, все 4 фильма зал был практически полный. Я надеюсь, что в этом году произойдет то же самое. И опять же, Жоэль правильно сказал, ночь короткометражек, это будет простой эксперимент, но очень интересный. Я думаю, что мы любители короткометражного кино в этом году удовлетворим полностью на год вперед. И надеюсь, что эта традиция уже второй год подряд мы проводим фестиваль в Москве, и надеюсь, что будет традиция сохранится. И
мы будем встречаться ежегодно в декабре. Спасибо. Merci beaucoup. Et maintenant, je donne la parole à Sergueï Fediakov, qui dirige le cinéma Salut à Екатеринбург, comme vous l'avez deviné, qui nous accueille cette année. Спасибо. Теперь передаю слово Сергею Федякову, который руководит кинотеатром «Салют» в Санкт-Петербурге. И, как вы догадались, это кинотеатр, который принимает наш фестиваль в этом году. В Екатеринбурге добрый день. Не случайно, что этот фестиваль в Екатеринбурге проходит, потому что даже Хаят, пятизвездочный отель, который строится только в столицах мира, находится все-таки в Екатеринбурге в том числе. Поэтому мы с удовольствием принимаем французский фестиваль. Для нас это большой праздник. Такой сильный фестиваль, это тоже у нас второй раз в Риге проходит. До этого мы пытались своими силами. У нас столько много любителей французского кино, что наш коллектив Салют сам любит французское кино, и мы сами собирали программу. А сегодня мы имеем таких мощных партнеров, актеров, которые приедут. Поэтому мы вообще рассчитываем на большие аншлаги. У нас есть зал 468 мест, поэтому я надеюсь, он будет заполнен. Merci beaucoup. Merci à tous. Avant de parler du festival, on réserve l'aspect artistique pour la fin. Je souhaite donner la parole à Joël Chaperon, que vous connaissez très très bien, et qui va nous faire un petit bilan de l'état du cinéma français en 2011 et en 2012 en Russie. Merci. Прежде чем перейти к разговору о фестивале, мы более художественную часть нашей беседы приберегли. Наконец, я хотела бы передать слово Жоэлю Шапрону, который расскажет вам о состоянии французского кино в 2011-2012 году. Спасибо большое. Да, действительно, это очень интересные годы, именно потому что в 2011 году, в прошлом году, у нас было не так много зрителей, не так много, я бы сказал, масштабных и больших фильмов, которые мы имеем уже почти 10 лет сейчас подряд в России. К сожалению, в 2011 год не был самым лучшим для французского кино в России. Несмотря на это, все-таки Россия стояла на 4-м месте в мире для французского кино, если учесть бокс-офис, и на 5-м месте, если мы считаем по количеству зрителей. Но я, конечно, должен подчеркнуть, что 2012 год просто абсолютно уникальный. С 1896 года, то есть именно с того года, когда начались здесь показы, кинопоказы в России, не было столько французских фильмов на экранах. В этом году, в 2012 году, в общей сложности 61 картина действительно шли или будут идти до конца года в коммерческой сети. Такого большого количества никогда не было. Из этих 61 фильма 40 на чистом французском языке, то есть это то, что считается действительно французским кино. Это тоже первый год, что есть действительно так много картин на экранах. И самое интересное, что в этом году есть 5 фильмов, которые, что касается коммерческого успеха, выделяются. На первом месте это «Астерикс и Обеликс», который вышел здесь месяц тому назад, в один день с французским выпуском. На втором месте это «В поисках марсупилами». Это действительно был очень большим успехом летом, когда фильм вышел. На третьем месте это наш скороносец «Артист». На 4-м месте это «1+1». И на 5-м месте это «Право налево». Самое интересное, вот если брать действительно коммерческие успехи, это то, что есть то, что называют дистрибьюторы умножители. Умножитель это сколько зрителей было в общей сложности, если сравнить с количеством зрителей, которые собрались во время первого уикенда. И самые большие умножители для французского, и не только для французского кино в России в этом году, это как раз «Артист» и «1+1». То есть было ровно в 6 раз больше зрителей в конце действительно карьеры фильма, в 6 раз больше, чем за 4 первых дня показа. Таких больших умножителей не было ни у других картин, поэтому мы очень довольны. Плюс к этому не следует забывать, естественно, о том, что мы еще и снимаем копродукции, мы снимаем кино еще и на других языках, и на английском языке. И у нас есть 2 больших действительно коммерческих успеха в этом году.
Это «Заложница 2». И картина, которая называется «Upside Down», которая называется по-русски. Сейчас я вам скажу, я забыл название по-русски. Silent Hill 2 и еще «Параллельные миры». Это все считается, естественно, зрителями, конечно, американскими фильмами. На самом деле это французское кино тоже. Так что в общей сложности пока что у нас больше 5 миллионов зрителей собралось в этом году для французского кино. Так что очень довольны результатами текущего года. Спасибо. Merci Joël, effectivement. Heureusement que cette année 2012 va nous permettre d'oublier l'année 2011 et dans beaucoup de pays d'ailleurs, compte tenu du succès de Intouchable et de The Artist dans le monde entier. Спасибо, Жаэль. Действительно, огромный успех этого 2012 года позволит нам пережить относительную неудачу 2011 года. И эта ситуация существует не только в России, но во многих странах. Замечательно прошел в прокате фильм, который у нас называется «1+1» и «Артист». Alors notre festival va ouvrir donc au 35 mm avec Populaire, qui est une comédie très truculente, assez moqueuse sur le statut des femmes dans les années 50 aux États-Unis, et dont on n'a pas encore les entrées en France puisqu'il n'est pas sorti, et il ouvrira ici juste 3 semaines après sa sortie française. Значит, фестиваль «Французское кино» сегодня, в этом году, откроется в кинотеатре 35 мм, и на открытии будет показан фильм «Любовь на кончиках пальцев» режиссера Вассара. Это фильм, комедия, очень смешной, очень насмешливая, рассказывающая о ситуации женщин в 50-е годы в Америке. Мы еще не знаем, какой будет успех этого фильма во Франции, потому что он выйдет скоро, и в Москве он выходит очень рано, то есть через 3 недели после начала его коммерческого показа во Франции. En tout état de cause, il permet de mesurer le chemin parcouru par les femmes et le chemin probablement qui reste encore à parcourir. И этот фильм позволит нам увидеть, какой путь прошли женщины за эти годы и сколько нам еще всего нужно завоевать на этом пути. Il sera donc représenté par son réalisateur, Régis Ronsard, et Déborah François, qui est une jeune actrice que vous avez dû certainement voir dans Le premier jour du reste de ta vie. Non, elle n'était pas sortie ici. D'accord. Фильм будет представлять его режиссер, Регис Рonsard, и актриса, сыгравшая главную роль, Дебора Франсуа, которую вы, может быть, видели в других французских фильмах. Nous allons présenter aussi La mer à l'aube de Volker Schlondorf, dont vous savez qu'il est un des rares réalisateurs à avoir à la fois une palme d'or et un Oscar, avec le tambour. Затем мы покажем фильм «Штиль» режиссера Фолькера Шлёндорфа. Вы знаете, что это очень известный режиссер, который уникален тем, что он обладатель как золотой пальмовой ветви Каннского кинофестиваля, так и Оскара за фильм «Жестяной барабан». Et il sera présent ici pour présenter son film La mer à l'aube, qui est un film historique qui se passe pendant la Seconde Guerre mondiale. И он приедет сюда, чтобы самому представить фильм «Штиль», исторический фильм, действие которого происходит во время Второй мировой войны. Vous pourrez découvrir De Rouille et Gosse, qui était donc, comme vous le savez, en sélection officielle au Festival de Cannes, en présence de Corinne, je ne vais pas abîmer de Corinne Maziero. Jacques Audiard était venu, vous vous souvenez peut-être, il y a 2 ans pour présenter ici Un prophète. Malheureusement, il ne peut pas se joindre à nous cette année. Et vous avez certainement beaucoup entendu parler de ce film, qui a été un film événement à Cannes pour sa sélection officielle, et qui est le retour de Marion Cotillard dans un film français. Вы увидите также фильм «Ржавчина и кость» режиссера Жака Одиара. Это очень известный фильм, он был в официальной программе Каннского фестиваля, это было крупное событие Каннского фестиваля. Приедет представить его актриса Корин Мазьево. Режиссер Жак Одиар не сможет приехать в этом году, но вы видели его 2 года назад, когда он представлял свой фильм «Пророк». Этот фильм был фильм «Ржавчина и кость», в частности, ознаменовал громкое возвращение актрисы Марион Котиар во французское кино после ее голливудских успехов. Vous découvrirez aussi Superstar de Xavier Giannoli. Il était en sélection officielle au Festival de Venise cette année, et c'est Kad Merad en personne qui viendra présenter le film au public.
Вы увидите также фильм «Суперстар» режиссера Ксавье Джаноли, который был в программе Венецианского фестиваля этого года, и приедет представлять его знаменитый французский комический актер Кадмиран. La Polonide de Bertrand Bonello, qui a aussi été un événement lors de sa sélection officielle au Festival de Cannes, qui est un film sur une maison close, et qui sera représenté par Iliana Zabet, qui est une des jeunes femmes qui traverse ce film, qui est un film là aussi beaucoup de femmes. Будет показан фильм «Дом терпимости» режиссера Бертрана Бонелло. Это тоже было событие на Каннском фестивале этого года. Его приедет представить одна из актрис, судьба ее персонажа прослеживается в этом фильме, рассказывающем о существовании Дома терпимости, жизни проституток. Актрису зовут Iliana Zabet. Ma première fois de Marie Castille Mention-Char, qui sera représentée par la réalisatrice elle-même. Elle vous montrera là son premier film, qui est un film sur effectivement le premier amour à l'âge de l'adolescence, extrêmement romantique. Фильм «Мой первый раз» будет представлен его режиссером Марией Кастиль Монтон-Шар. Это фильм о первой любви, о любви подростков. Очень интересный фильм. La clinique de l'amour d'Artus de Pengern, qui sera lui-même présent pour présenter son film, qui est un film là aussi d'amour. Écoutez, on n'a pas choisi un thème particulier, mais il se trouve que la quasi-totalité des films sont des films effectivement centrés autour du rapport amoureux. Dans la clinique de l'amour, dans une forme tout à fait loufoque, que je vous invite à découvrir. C'est un film un peu fou. Будет показан фильм «Клиника любви», который представит его режиссер Артюс де Пенгерн. Это фильм, снова рассказывающий о любви. Мы не выбирали особую тему для фестиваля этого года. Так получилось, что большинство фильмов рассказывают истории любви, про грамматику любви, любовные отношения. И этот фильм рассказывает о любви такой сумасбродной, совершенно безумной, совершенно необычно показывает ее. Le public découvrira à Moscou Les Adoptés que vous avez vus ce matin. Et Virginie Ledoyen nous fera le plaisir de nous accompagner, non pas à Moscou, mais à Ekaterinbourg, pour présenter Les Adieux à la Reine de Benoît Jacot, dont vous avez certainement entendu parler, qui est sorti à Moscou, mais que Virginie accompagnera dans votre salle de cinéma. Здесь, в Москве, будет показан фильм «Родные» Мелани Лоран, и в Екатеринбурге к нам присоединится знаменитая французская актриса Виржиния Ледвоян, которая представит фильм «Прощай, моя королева». Et puis bien sûr, comme tout le monde l'a dit, et ça semble être un événement auquel maintenant le public moscovite est attaché, notre traditionnelle nuit du court-métrage qui aura lieu dans la nuit du 14 au 15 décembre. Donc j'espère que cette programmation vous réjouira. Comme vous avez pu constater, il y a beaucoup de films de sélection de festivals internationaux et aussi des premiers films ou deuxièmes films. Donc c'est à l'image probablement de la diversification aujourd'hui de la production du cinéma français. En tous les cas, on espère que vous l'apprécierez. Merci beaucoup. И, конечно, будет представлено наше традиционное мероприятие. Это ночь короткометражного кино, которая пройдет в ночь с 14 на 15 декабря в Москве. Вы видите, что программа очень интересная. В ней присутствуют как фильмы, которые были в программе многих международных фестивалей, так и первые и вторые ленты. Вот такое разнообразие свидетельствует о диверсификации французского кино, о его жизнестойкости, и мы надеемся, что вы получите огромное удовольствие от нашего фестиваля. Non, c'est malheureusement, je parle sous le contrôle de Joël, mais je pense que c'est une tradition qui s'est perdue. Сейчас снимается одна копродукция между Францией и Россией, но действительно их совсем мало. Если взять опять статистику за последние 11 лет, во Франции были сняты 2493 картины, из них 12 копродукций с Россией, 12 из 2493. Можно вопрос? Скажите, пожалуйста, в каких странах еще, кроме России и Франции, проводят такие фестивали? И чтобы госпожа Кондо каждый раз даже рекламировала подробно неделю. Nous organisons de telles manifestations à New York, aux États-Unis, à Tokyo, au Japon, en Chine, cette année Pékin et Shanghai, au Kazakhstan, sous l'impulsion de Joël, Rome, Berlin et Londres, et Prague,
Et je pense que je n'en oublie pas. Voilà. Значит, вы уже поняли, что мы проводим фестиваль в Нью-Йорке, в Токио, в Китае, в двух городах, в Пекине и в Шанхае. Мы проводим в Казахстане. За этот фестиваль отвечает практически Жай Шапрон. В Риме, в Берлине и в Лондоне. Et Singapour, très récemment, pardon. Singapour, très récemment. И недавно к этим городам присоединился Сингапур. И везде вы ездите. La majeure partie d'entre eux, oui, mais pas tous. Большинство фестивалей, да, но не все. Par exemple, à Singapour, ce sera notre président, car je serai ici. В Сингапуре, например, фестиваль будет открывать наш президент. Я буду в этот момент здесь. On va voir si Mélanie Laurent est arrivée. En tous les cas, si elle n'est pas encore arrivée, elle ne saurait tarder. Et je voulais remercier aussi Marie qui dirige le Pionnier, qui nous accueille aussi chaque année et avec lequel nous avons le projet de travailler sur le cinéma en plein air. Сейчас вот узнает, прибыла ли уже Мелани Лоран. Если ее еще нет, то наверняка она будет с минуты на минуту. И я хотела бы воспользоваться этим моментом для того, чтобы поблагодарить руководство кинотеатра «Пионер», который нас так поддерживает, с которым мы сейчас разрабатываем проект, связанный с кино на свежем воздухе.